Вы когда-нибудь чувствовали, что вас не понимают или недооценивают те, кто вам очень дорог? Возможно, попытки объяснить свою ценность словами оказывались тщетными или воспринимались неверно. Но если бы существовал способ продемонстрировать свою истинную ценность, не произнося ни единого слова, в суете повседневной жизни наши действия могут затеряться в шуме постоянного общения. Однако древняя мудрость стоицизма учит нас, что поступки, поведение и внутренняя сила говорят о нашей истинной ценности громче любых слов. В этом видео мы рассмотрим принципы стоицизма, чтобы найти практические способы показать любимому человеку свою ценность, не прибегая к словам. От силы установления границ до умения отпустить. Каждый урок предлагает уникальный взгляд на жизнь, которая служит примером ваших ценностей. Не пропустите ни одной части этого путешествия, ведь каждый сегмент разработан для глубокого улучшения ваших отношений и самооценки. Готовы ли вы открыть для себя глубокую мудрость стоицизма и уверенно выражать свою значимость без слов? Тогда приступим. Первое. Гордитесь тем, кто вы есть. Быть серьезным и уверенным в себе не означает всегда быть хмурым и никогда не улыбаться. Это значит понимать, что действительно стоит вашего времени и усилий. То, как вы представляете себя другим, важно для вас. Как показать себя с лучшей стороны в отношениях, не теряя при этом своей сущности? Часто, чтобы понравиться кому-то, мы меняем манеру одеваться или говорить. Однако настоящее впечатление производят не эти поверхностные изменения, а то, как вы себя ведете и какие решения принимаете. Представьте себе двух людей на свидании в кафе. Один слишком старается, чтобы его заметили, а другой просто остается самим собой, спокойным и уверенным. Кто произведет лучшее впечатление? Конечно, тот, кто настоящий. Стоики верили, что нужно жить честно и уважать себя. В современном мире знакомств это означает быть собой. Если вы любите читать, не скрывайте это. Если вы радуетесь чему-то, дайте об этом знать. Важно быть комфортным и уверенным в себе, знать, что вы достаточно хороши таким, какой вы есть. Заботьтесь о том, как вы относитесь к себе. То, как вы видите и цените себя, показывает другим, как они могут относиться к вам. Если вы всегда строги к себе, вы фактически приглашаете других поступать так же. Но когда вы проявляете к себе уважение и цените свое время и чувства, вы ясно даете понять всем, что заслуживаете уважения. Эту идею подчеркивал мудрец Эпиктет, который считал, что важно не то, что с вами происходит, а то, как вы с этим справляетесь. В отношениях важно не только то, как вы выглядите или говорите, но и то, как вы реагируете в различных ситуациях. Действуете ли вы от отчаяния или из чувства собственного достоинства? Нарушаете ли свои правила, чтобы соответствовать другим? Или придерживаетесь их, даже если это означает одиночество? Помните, что ошибаться или испытывать неловкость – это нормально. Все мы люди. Важно то, как вы справляетесь с этими моментами. Можете ли вы сохранить спокойствие и извлечь уроки из опыта? Подумайте, как проявить к себе больше уважения. Может быть, нужно четко определить, что вас устраивает, а что нет. Или научиться отказываться от того, что не соответствует вашим принципам. А может быть, просто быть добрее и уважительнее к себе. Делая это, вы начинаете воспринимать себя как человека, который заслуживает уважения. И вскоре это увидят и другие. Второе. Поймите свою ценность. Стоики учат фокусироваться на том, что в нашей власти, и на собственной самооценке. Это о том, как вы сами видите и цените себя, а не о лайках в социальных сетях или совпадениях в приложениях для знакомств. Представьте себя драгоценным камнем. Не все могут распознать его ценность, но это не делает его менее ценным. Так и вы, ваша ценность не уменьшается из-за того, что кто-то ее не замечает. Мы все иногда сталкиваемся с отказом или чувствуем себя неполноценными. Особенно, когда социальные сети показывают только лучшие моменты других людей. Однако стоицизм учит, что ваша ценность заключается не в том, что нравится другим, а в вашей жизни, доброте и поступках. Вы добры, честны, гордитесь своими действиями.
Именно это и определяет вашу истинную ценность. Стоики подчеркивают важность самопознания. Подумайте о том, что действительно определяет вас. Вы заботливый, сильный, хороший слушатель. Эти черты определяют вашу ценность. Осознание этого изменит ваше поведение в отношениях. Вы не будете мириться с плохим отношением к себе не из самолюбия, а из самоуважения. Примените этот стоический совет на практике. Когда чувствуете себя неважно, перечислите свои хорошие качества вместо того, чтобы сомневаться в себе. Это не хвастовство, а напоминание себе о своей ценности без необходимости в одобрении других. Как говорил Марк Аврелий, вы управляете своим разумом, а не внешними событиями. Помните это, ведь сила в любви заключается в том, чтобы ценить себя независимо от мнения других. Работайте над признанием своей ценности ежедневно. Подтверждайте, что вы ценны благодаря тому, кто вы есть, а не тому, что думают другие. Третье. Установите границы. Возможно, это прозвучит немного старомодно или строго, но важно прислушаться. Речь идет не о том, чтобы отдалиться, а об уважении к себе и осознании своей ценности. Стоицизм учит быть дисциплинированными и контролировать свои эмоции, не лишая себя радости жизни. Это означает знать, что действительно важно, и не отдавать это без раздумий. В современном мире, где все происходит мгновенно и легко перейти к следующему, умение сделать паузу – это освежающий навык. На свиданиях или в отношениях часто возникает желание быстро поделиться своей жизнью, мыслями и своим пространством. Но стоики советуют не торопиться. Почему? Потому что когда что-то всегда доступно, оно теряет свою ценность. Так уж устроены люди. Если всегда готовы сказать «да» и никогда не сдерживаться, что же остается для любопытства и ожидания? Как же установить границы мудро и стоически? Это начинается с того, как человек ведет себя. Одежда должна быть красивой, но простой. Это не просто стиль, это заявление о самоуважении. Речь не о том, чтобы скрывать или выставлять на показ слишком много, а о том, чтобы показать, что внутри есть нечто большее. Важно также обратить внимание на то, как проводится время. В нашем постоянно включенном мире очень важно выбирать, кому уделять внимание. Это не игры, а ценность времени и тщательный выбор, как его использовать. Когда с кем-то, нужно быть полностью рядом. Но также нормально быть занятым своими делами, когда нет рядом. Стоицизм учит держать свои эмоции под контролем. Это не значит быть безэмоциональным. Напротив, важно не позволять каждой мелочи выводить из себя. Сохранение спокойствия необходимо. Эмоциональная энергия и время драгоценны и должны быть отданы тем, кто этого заслуживает. Связи – это ключ к жизни. Однако важно не торопиться и создавать более глубокие связи, не основанные на быстром удовлетворении. Ограничение доступа к себе – это проявление самоуважения и верности своим ценностям. Такой подход показывает, что уважение к себе ожидается и от других. Быть более избирательными, устойчивыми и стоическими в отношениях значит найти правильный баланс между открытостью и осторожностью, между тем, чтобы делиться и держать некоторые вещи при себе. Этот баланс меняет то, как люди видят и относятся к вам. Уважение к себе и принятие стоического стиля поведения в современных отношениях имеет важное значение. Четвертое. Действуйте в соответствии со своими границами, а не просто говорите о них. Стоицизм учит, что действие важнее слов. Эта идея проста. Гораздо эффективнее демонстрировать свои границы поступками, а не просто говорить о них. Подумайте об этом. Любой человек может сказать, что не потерпит плохого обращения, но настоящая проверка заключается в том, как вы справляетесь с подобными ситуациями, когда они возникают. Придерживаетесь ли вы своих стандартов или идете на компромисс? Ваши действия определяют ваши границы, а не ваши обещания. Это не всегда легко, особенно когда задействованы чувства. Но стоицизм напоминает, что мы можем выбирать свои реакции. Если кто-то нарушает границы,
Ваша реакция покажет, насколько вы придерживаетесь своих принципов. Например, если для вас важна честность, а кто-то лжет, то, как вы отреагируете, уйдете или спокойно обсудите, докажет вашу приверженность своим принципам. Речь идет не о драме, а о том, что вы уважаете себя настолько, чтобы действовать в соответствии со своими убеждениями. Такой подход может изменить ваше восприятие в отношениях. Когда люди замечают, что вы серьезно относитесь к своим границам, они понимают, что вы принимаете, а что нет. Это практика самоуважения. Стоицизм проявляется не только в больших проблемах, но и в повседневных, более мелких. Как вы отреагируете на то, что кто-то отменил встречу с вами в последнюю минуту или воспринял ваши усилия как должное? Проигнорируете ли вы это или спокойно покажете, что это ненормально? Здесь важна осознанность и присутствие. Отражают ли ваши действия ваши границы? Остаетесь ли вы верны себе? Важно обращать внимание на эти моменты, так как именно они часто становятся настоящей проверкой ваших границ. Привнесение стоицизма в повседневное взаимодействие позволяет показывать свои границы через действия. Речь идет не о том, чтобы быть жестким или непреклонным, а о том, чтобы руководствоваться в своих ответах личными ценностями. Когда вы живете так, люди это замечают. Они видят в вас человека, который не только имеет границы, но и уважает себя настолько, чтобы их соблюдать. 5. Будьте готовы уйти. Стоицизм знакомит нас с идеей отпускания, но не с безразличием, а с пониманием границ нашего контроля. Один из самых сильных выборов, который можно сделать, это решить, оставаться ли в плохой ситуации или уйти из нее. Это становится особенно актуальным в отношениях. Все мы сталкивались с моментами, когда в глубине души понимали, что это не подходит, но все равно оставались. Это может быть вызвано страхом одиночества, боязнью перемен или надеждой на улучшение. Однако стоическая мудрость заключается в том, чтобы осознать, что можно контролировать ситуацию и не соглашаться на меньшее, чем заслуживаешь. Речь не идет о том, чтобы бросить все при первой же трудности. Отношения требуют усилий, компромиссов и терпения. Но очень важно распознать, когда ситуация идет вразрез с основными ценностями, и набраться смелости, чтобы уйти. Готовность уйти проистекает из самоуважения. Это значит не жертвовать своими фундаментальными убеждениями и самооценкой. Уход не обязательно должен быть драматичным. Это может быть спокойное признание того, что пришло время двигаться дальше. Да, это страшно. Страх перед неизвестностью реален. Но стоицизм учит смело смотреть в лицо трудностям и воспринимать неизвестность как часть жизни. Иногда самый смелый поступок – отпустить то, что не предназначено для вас. Такой образ мышления преобразует отношения. Это означает, что вы находитесь там по собственному желанию, в соответствии со своими ценностями, а не из-за страха или зависимости. Это меняет то, как вы участвуете в отношениях. Вы там потому, что хотите быть, а не потому, что боитесь уйти. А когда осмеливаетесь оставить то, что не служит вам, вы открываете дверь для того, что служит. Речь идет о том, чтобы освободить место для чего-то лучшего, поверить, что есть нечто большее для вас, и дать себе шанс найти это. Размышляя над этим, следует понять, что быть готовым уйти – это не значит быть безэмоциональным. Речь идет о том, чтобы ценить и уважать себя настолько, чтобы искать то, что действительно заслуживает внимания. Это значит быть сильным в трудные времена, зная, что ценность не зависит от других. 6. Примите осторожное любопытство. Скептицизм и стоицизм прекрасно дополняют друг друга. Стоики стремятся видеть мир таким, какой он есть на самом деле, а не через призму желаемого. Такой подход невероятно полезен в любви и на свиданиях. Вероятно, каждый переживал моменты, когда чьи-то слова казались идеальными, и хотелось им поверить настолько, что игнорировались предупреждающие знаки. Однако доля скептицизма может послужить защитной мерой. Речь идет не о том, чтобы быть негативным или недоверчивым, а о том, чтобы оставаться реалистом
и не принимать все за чистую монету. Представьте, что встретили человека, который кажется фантастическим и уже в самом начале строит грандиозные планы. Стоический скептик посоветовал бы сделать паузу и понаблюдать, соответствуют ли его действия обещаниям с течением времени. Проявлять осторожное любопытство значит не торопиться с выводами и не быть слишком критичным, а проявлять внимательность и терпение. Это означает внимательно слушать и наблюдать за действиями человека, уделяя время тому, чтобы по-настоящему понять его характер и искренность. Стоицизм учит опираться на логику и разум в отношениях, не позволяя эмоциям сбить с пути. Сочетая скептицизм с чувствами, можно видеть ситуации более ясно, защищая при этом свое сердце. Это значит не спешить вступать в отношения, не будучи уверенными, давая возможность увидеть, кем на самом деле является другой человек, помимо первоначальных надежд и желаний. Оцените важность стоического скептицизма. Он заключается в том, чтобы быть мудрым, наблюдательным и не поддаваться на уговоры. Речь идет не о том, чтобы закрыться, а о том, чтобы осторожно и мудро решать, какие двери открывать, оберегая свое благополучие и эмоции. 7. Отдавайте предпочтение поступкам, а не обещаниям. Стоицизм подчеркивает практическую мудрость, советуя оценивать людей по их поступкам, а не словам. Наш мир полон убедительных слов и невыполненных обещаний, особенно в отношениях. Стоики призывают не ограничиваться словами, а оценивать поступки, так как именно они раскрывают истинные намерения и характер человека. Часто можно встретить людей, которые красиво говорят и дают грандиозные обещания, создавая заманчивое видение будущего. Однако решающим вопросом является то, действуют ли они в соответствии со своими словами. Это и есть настоящая проверка. Многие сталкивались с ситуациями, когда чьи-то действия не соответствовали их словам. Они обещают позвонить, но не звонят, планируют встречи, а затем отменяют их. Несмотря на это, их слова могут вселять надежду. Именно в этот момент важно принять своего внутреннего стоика, сосредоточившись на рациональности и реальности, а не на эмоциях и обещаниях. Несоответствие между словами и действиями – явный признак того, что нужно пересмотреть ситуацию. Принятие такой точки зрения меняет подход к отношениям. Вместо того, чтобы пленяться очаровательными обещаниями, следует наблюдать за значимыми поступками. Важно обращать внимание на то, как человек ведет себя под давлением, на его надежность и присутствие в значимой обстановке. Сосредоточенность на действиях устанавливает четкие ожидания. Это дает понять, что недостаточно просто хорошо говорить. Человек должен продемонстрировать свои намерения и значимость действиями. Речь идет не о скептицизме или недоверии, а о стоической мудрости, позволяющей защитить свои эмоции и не отрываться от реальности. Действие важнее слов. Принятие стоического подхода к любви, рационального, наблюдательного и проницательного, помогает принимать более мудрые решения в отношениях. Поступки говорят громче слов, и именно наблюдая за ними, можно делать осознанный выбор в отношениях. 8. Сила слова «нет». В стоицизме очень важно быть верным себе и смело придерживаться своих убеждений. Это особенно актуально, когда речь идет о том, чтобы сказать «нет» в отношениях. Главное – понять, что для вас важно, и не бояться придерживаться своих стандартов, даже если это может вызвать напряжение. Представьте ситуацию. Вы встречаетесь с кем-то, и он предлагает что-то, что кажется вам неправильным. Это может быть поспешное решение или что-то, что противоречит вашим убеждениям. Самое простое, что можно сделать – это согласиться. Но именно в этот момент важно прислушаться к своей внутренней силе. Сказать «нет» в такие моменты значит проявить уважение к себе, своим убеждениям и своим границам. Это нелегко, особенно если человек вам действительно нравится. Всегда есть опасение, что это может оттолкнуть его. Но здесь нужна смелость. Стоицизм учит быть храбрыми не только перед лицом внешних вызовов,
но и в своих внутренних битвах. Сказать «нет» значит проявить самоуважение. Это значит, что вы цените себя слишком высоко, чтобы соглашаться на меньшее, чем заслуживаете. Да, это рискованно. Вы можете потерять этого человека. Но если отказ от чего-то, что вам не подходит, оттолкнет его, возможно, он вам и не подходил. Это может действительно изменить отношения. Когда кто-то видит, что вы не боитесь сказать «нет», что вы не пытаетесь сделать его счастливым ценой собственных ценностей, он начинает воспринимать вас по-другому. Это показывает, что вы уважаете себя и знаете свою цену. И это привлекает внимание. Говорить «нет» – это не только устанавливать границы для других. Это еще и честность с самим собой. Это значит признать, чего вы действительно хотите и что вам нужно от отношений, и не соглашаться на меньшее. Это значит не позволять страху одиночества заставлять вас выбирать то, что вам не подходит. Говорить «нет» – это нормально. Более того, это необходимо. Это часть правды о себе, честной жизни, как советовали стоики. Речь идет о формировании отношений, основанных на реальном уважении и настоящей связи, а не на страхе и согласии на меньшее. 9. Не бегайте ни за кем. Этот принцип идеально соответствует стоическим взглядам. Стоицизм придает большое значение сосредоточению на том, что находится под нашим контролем, и отпущению того, что мы не можем контролировать. Это особенно важно в отношениях. Пытаться удержать человека, который начинает отдаляться, бессмысленно и подрывает вашу собственную ценность. Представьте, что вы встречаетесь с кем-то, и все идет прекрасно, но вдруг этот человек начинает отдаляться. Мы все испытывали желание попытаться исправить ситуацию и вернуть его. Но стоицизм советует остановиться и задуматься, что действительно находится в нашей власти. Ваш ответ должен быть таким: ваша гордость, самооценка и внутреннее спокойствие. Бегать за человеком, который удаляется от вас, все равно, что пытаться поймать воздух руками. Это не работает и только ухудшает ваше самочувствие. Стоический способ – помнить о своей значимости. Если кто-то отступает, отпустите его. Это не значит быть равнодушным. Это значит понимать, что вы не можете заставить кого-то чувствовать или действовать определенным образом, но вы можете выбирать, как реагировать. Это сложно. Требуется много мужества, чтобы не поддаться искушению преследовать. Но нужно верить, что нужный человек захочет остаться рядом с вами. Вы должны знать, что вы ценны, и если кто-то этого не видит, то это увидит кто-то другой. Принятие этого образа мышления меняет все. Вы больше не просто реагируете на других, а делаете свой собственный выбор, управляете своими чувствами. Это придает силы и освобождает. Когда вы фокусируетесь на себе, своем развитии и своей жизни, вы начинаете привлекать людей, которые восхищаются вашей силой, уверенностью и чувством собственного достоинства. По сути, вы показываете миру: «Я высоко ценю себя и знаю свою истинную ценность». Итак, нам не нужно ни за кем бегать. Придерживаясь стоического подхода в отношениях, нужно оставаться на земле, уважать себя и концентрироваться на том, что в наших силах. Речь идет о том, чтобы найти свой собственный внутренний мир, а не искать одобрения у других. 10. Мудро выбирайте, кому открыться. Стоит тщательно выбирать тех, с кем делиться своими самыми сокровенными мыслями и чувствами. Речь идет не о том, чтобы отгораживаться от людей, а о том, чтобы доверять свои внутренние переживания только тем, кто искренне уважает и ценит это. Ваши личные мысли и эмоции подобны страницам личного дневника. Вы же не хотите, чтобы их перелистывал кто-то посторонний. Ваш опыт, сокровенные мысли и эмоции – это ценное сокровище, которое отражает вашу сущность. Поэтому имеет смысл делиться этим сокровищем только с теми, кто признает его значимость и не отбросит в сторону. Когда вы делитесь своими переживаниями с такими людьми, вы приглашаете их в более глубокую, значимую часть вашей жизни. Такое избирательное общение приводит к более прочным и богатым связям с окружающими.
Важно найти тех немногих, кто действительно понимает вас, и с кем можно быть собой, не боясь осуждения. Этот процесс выборочного общения помогает создать прочную ткань отношений, основанных на взаимном уважении, понимании и искренней заботе. Таким образом, вы убеждаетесь, что ваши слабости не воспринимаются как нечто само собой разумеющееся, а лелеются и уважаются. В свою очередь, это создает безопасное пространство для взаимного роста и глубокой связи, делая каждый совместный момент и каждое оказанное доверие шагом к более полноценным отношениям с людьми, которые действительно важны в вашей жизни. Пусть ваши мысли станут отражением вашей силы и уверенности. Оставьте комментарий. «Я знаю свою истинную ценность», чтобы продемонстрировать свою приверженность этим стоическим принципам. Демонстрация своей ценности действиями, а не словами – это мощная практика, уходящая корнями в стоическую философию. Воплощая в жизнь эти принципы, вы молчаливо сообщаете о своей истинной ценности. Как мудро сказал Марк Аврелий, «Лучшая месть – это быть не похожим на того, кто нанес рану. Живите своими ценностями, и пусть ваши поступки говорят громче слов. Применяйте эти стоические учения, чтобы жить в мире, счастье и целостности. Отправляйтесь в путь и вдохновляйте окружающих молчаливой силой своего характера. До новых встреч в следующих видео.